Так, два слова о карточка-стрелочках. 8, 8 августа, 8 серпня не будет никаких санкций против России. Что мы видим по выходу годного? Выход годного это такое понятие в прокатке. Вы когда обжимаете заготовку, получается уголок, это называется выход годного. Это в принципе и в экономике когда котлета получается, какая-то на конвейере, или булочка, это выход годного. Это экономический термин. В общем, э, до этого были отношения у Индии и у Китая какие, что живые деньги на живые ресурсы. То есть Россия ничего, ничего не берет, ни в кредит, ни бесплатно. Утром деньги, вечером стулья. То есть нефтянка зашла на рынок Китая, России пошли технологии и чипы или военная подруга через Корею, например. Китай не хочет пачкаться, он всегда говорит, что он за мир во всем мире. Так это работало, то есть утром деньги, вечером стулья. Индия, как еще работала? У нас есть надежный партнер ЕС, они, точнее, проститутки намного хуже вот этой девки, которая спала сразу с четырьмя десантниками. И они брали нефть дешевую в России перерабатывали ее, несколько предприятий нефтяных в Индии перепродали возле Мумбаи россиянам Роснефти. И эта нефть уже очищенная по Инкотермсу или Комодисам, она выходила на рынок Европы. И Европа знала, что они покупают российскую нефть, но они не мораются, они ее покупают у индусов. Они называли это индийской. Хотя они все знали, что это так и есть. И Индия являлась перевалочным пунктом. И США понимали, если они ведут э, прямые, они протестировали это на первом конфликте торговом, который был сейчас 140% эти пошлины, что если они вводят прямые санкции тет на тет, и не подвязывают под эти санкции другие площадки торговые, мировые, они контролируют примерно 70% ВВП мирового США сейчас, то это не работает. Они договорились с крупными странами, такими как Южная Корея, Япония, ряд стран Индо-Китайского региона, например, Филиппинами. Там, ну, там есть такие острова, что по 220-230 миллионов населения. Договорились со многими странами Южной Америки, в первую очередь с ЕС, и закрыли для Индии и Китая поле маневра. А Китай и Индия, они каждую копейку считают, обе страны. И вырисовалась такая ситуация, что если они сейчас ведут новые типа тарифы, вот первые 25% они ввели на Индию, для чего? Для того, чтобы срезать вот эту привлекательность российской нефти на перевалке, которая продается по скудам Европе, ЕС. То есть эти все <космех> <космех> макроны, они, ну, они шлюхи больше которые толкают много красивых речей, но сучатся как сучки. И получается, эту лавочку Трамп закрыл, он поручил Бессенту посмотреть, как эта схема работает, где можно краник закручивать. И когда стал вопрос, что Индия и Китай будут линять на реальные бабки, они могут держать хвост рачком, они могут говорить БРИКС по надусе, но они посчитали, что на круг за год будет получаться астрономическая сумма, ну то есть не у каждой страны будет там по 300 миллиардов долларов минимум, минимум. И они пришли к Вове, чему говняку вот этому? Его даже нельзя матча назвать, он чему? Это что на лавочке сидел, пугал весь свет, весь мир, и сказали, кто за это будет платить, чему не? То есть те принесли 300 миллиардов, и ты и стал вопрос, что мы так не договаривались, что одно дело тебе помогать за твои реальные сырьевые ресурсы, а другое дело, когда мы уже сами будем... И они на сходке сказали, они ему предъявили маляву, да. И Чмоня сказал, что он за базар не ответит, потому что ему не найти 600 миллиардов. Тогда действительно будет крах. И они заставили его в экстренном порядке договариваться с Трампом. Поэтому есть огромная надежда, что это не до чучела, да, оно договорится. Оно будет дуть щеки, но он не самостоятельный игрок. То есть вот это Муди и Син заставили его ехать в Аляску. Все. Почему? Потому что начинается эра, когда начинает Китай линять на бабки. Они этого себе позволить не могут. Вот и вся история. Поэтому Зеленский знает реально о этом раскладе, о котором я вам сейчас рассказал знает, что Украина ресурсно истощена. Понятно, мы можем обороняться, но нам каждый день все труднее и труднее. И сейчас будет договор, ну, будет договариваться. Договорятся, не договорятся, но есть большая вероятность, что придут к этому соглашению. Вот как у Южной, в Корее в один день внезапно получился мир, да. Он как вот Горбачев один день внезапно сказал: Я вывожу войска с Афганистана. Мы там 11 лет были. А все так происходит внезапно. Понятно, что мы четко дымочет, с кем мы договариваемся. Мы понимаем, что если наступит такое перемирие, мы должны сразу рыть рвы и минировать на 7-8 километров одни мины. Вот вся страна должна минировать. Все студенты должны прийти и заминировать эти поля. То есть правды к этим нет. Но. То, что вырисовывается, что он будет требовать эту выемку Краматорско-Славянскую, чтобы мы отдали ему. И, я так понимаю, Пуп, Трамп будет давить на него, чтобы он где-то отошел от запорожского направления и ну, в Херсонской области. Он там особо и не наступает, хотя он там выдает что-то желаемое за действительное. Я так понимаю, от него будет требовать вывода войск с Волчанского направления и Сумского. Да. В этом парадигме будет идти. То есть, если они договорятся, в один день наши войска выйдут за территорию Донецкой области, так называемой, а они, я ну, фантазирую, я ж не Трамп и не Путин, а они выйдут с Волчанского направления и с Сумского. Это, я говорю, как вариант. Как оно будет, так оно и будет. Я не пророк и не арестовщик, не дай Бог. Поэтому я вам обрисовал картину мира, как я увидел. То есть, стал вопрос, что индусы и китайцы должны платить свои бабки за приключения этого чучела с его ордой в Украине. И... Трамп сказал Урсуле, что ты не будь шлюхой, проституткой, которая ты в Киеве делаешь речи, что не забудем, непростим, простим, а на самом деле ты, мразь, каждый день миллиард долларов минимум закидываешь на счета Путина в Газпромбанке. И чтоб это или через индусов. Или, например, <coughs> порядочные немецкие компании, Siemens, мэр говорит, что враг номер один Путин. Они продают установки там по производству взрывчатки Siemens Китаю в чистый контракт, а Китай перепродает их, пере, пере, отдает их уже через эффективные фирмы в Россию. Вот так это работает. И когда Китай увидел, что они не смогут э, болванчика играть, Свояка перебрасывать товары на европейский рынок, на рынок Австралии, на рынок Японии, ну на рынок Корея играть вот это. А китайцы ж любят торговать не с Африкой, в которой ничего нет, а торговать с теми, у кого есть бабки. Они, по, они заставляют Путина идти на переговоры. Все. Э, мотивы Трампа. <кл Kaspari> Трамп первое. ну я смотрю его, я же подписан на него, он такой дедушка-дедушка, и он когда-то по телкам выступал, а сейчас у него вот это, вот это электромобиль гольфа, он возит с собой по 8 внуков, у него там куча внуков, они за ним как, гу... как за гусем ходят, цыплята. Ну, понятно, что уже старый человек эмпатичный становится. И он тогда их обнимает, целует, не на камеру. Трамп такой, какой есть. Он же и про киски говорил много, как он трусики руки за пальцы засовывал. Как он этим, этим назыв... назывался, как вот этот, что петингом занимался с телочками. Он эмпатичный человек, он против войны с детства морду может кому-то набить но против войны против насилия ну и плюс он рассматривает как перспективу если он заканчивает войну ну это однозначно ему аплодисменты и однозначно у них есть свитковом путин ему что-то наобещал по российская экономика просела им нужны деньги. И с Трампом договорились, что начнут тогда торговать. То есть Трамп заведет несколько крупных инвестиционных фондов в Россию и начнет зарабатывать деньги для своей семьи и для своего ближайшего окружения. Вот так я вижу картину мира. На эту минуту. Армения и Азербайджан. Первое. Хочется спросить у нашей власти. Вы турецкий и азербайджанский газ закачиваете через Рене, через Одесскую область. Вы что, не можете у азербайджанцев и у Турков попросить пару дивизионов за РПК? Ну как так может 10 шахедов влетает в ваши компрессорные станции? У вас э э туебни не хватает мозгов. У, у них же попросите, и, чтобы они свои, свой газ защищали. Попросите у них пару дивизионов за РПК. Этот шмыгль еще тупее, чем вот этот жирный кабан. Это первое. Россияне бомбили вчера нефтебазу Сакар в Одесской области. Ну, Азербайджан становится все дальше и дальше от, э, э, от э, России. Это хорошо для нас. Вчера был подписан... Там, кстати, у меня есть подписчики в Телеграме. Я написал, попросил. Зеленского не надо называть Зельцем. Пожалуйста. Потому что я вас забаню. Я вас попросил вчера культурно. Ну, я ж вашего Иванишвили там или я не знаю, где вы там на Кавказе живете, гандоном не называю. Поэтому вы должны уважить на У меня канал патриотический, да, и <связывание> атрибуты власти, институт власти, они подчеркивают уважение к ним, подчеркивают уважение ко мне, как гражданину Украины и к украинскому народу. Зельц это, вы знаете, что такое это вид продукта из хрящей, там, из кусков мяса. Отрезайте кусок зельца и кладете на хлеб и кушать. Очень вкусно. Главное, чтобы не жирный был. Я люблю постный. Зелья тоже не надо писать. Зеленский. Напишите Зеленский. Так. Армения и Азербайджан вчера подписали договор. Это очень важно, что подписывали в США. Обе страны показали, что для них Россия не является никаким авторитетом. Россия в этом регионе вела войны еще с Павлом I. Павел I планировал, его убили, не успел. А Екатерина II там уже шарилась, а полноценно там присутствовала с помощью украинцев, Котляревского, который создавал Зейборжан, и Пашкевича, который вырезал Кавказ. Это Николай I. То есть в 1740-х годах Россия там постоянно присутствовала. И, как говорят эти наши пропагандонные историки, кубанцы-украина, нанятые украинцы вырезали Кубань, местное население делали, творили геноцид, и Кубань стала Украиной. Кубанцы-украина, чтобы туда переселились бабки и деды украинские, которые делали эти станицы. Одна из них названа в честь моего рода, фамилия, да. С нее вылетает Су-24 бомбить Мариуполь. Вылетали. Там половина моего рода живет. <сделяющие> Прямо в честь моей фамилии он назван, этот, этот сынца. Так вот. Э, важно, американцы, вот этот Сен-Зигурский коридор, они отдают на 99 лет концессию США. То есть этот коридор никогда не давали права Армении запустить азербайджанцев на Турцию, россияне. Россияне всегда Алиеву говорили, что мы друзья, но на самом деле себя вели припаскуднейше. Вот был случай поведения, например, Азербайджана и России. Азербайджан сбивает вертолет российский с экипажем. Выплачивает России и семьям погибших компенсацию денежную. Официально извиняются. Россия как себя повела при сбитии этого самолета? Сказали, вы, мы кто такие, чтобы перед чурками извиняться? Все. Вот это все поведение этой страны. Если не, э, наступит это перемирие, мы должны готовиться к войне с первого дня. И все нафиг минировать <къех> по максимуму. чтобы ни один алкаш российский не мог... Вот вчера взяли в плен на Покровске белоруса. Ну, это просто сифилитик какой-то с гепатитом и со спидом. Просто какое-то тело. Да. Российский Но Ну, я считаю, это победа украинской армии. Вы же видите, сколько мы сделали. Финны ушли в НАТО, шведы ушли в НАТО. НАТО начало вооружаться, проснулись эти <как> э, дебилы, которые говорили, что Россия это мир, дружба, жвачка. Азербайджан уходит с под Россией, Армения уходит с под России. Это все благодаря украинской армии. Но бенефиты для себя сейчас в этом случае взял в Трамп, как миротворец. Трамп встретился с Путиным на Алясе 15 серпня. Трамп мирного угода, еще до Украины может предбачать обмен территориями. Я думаю, что Зеленский сильно сопротивляться не будет. Главное, чтобы Путин не орал опять эти пять областей и э, и правый берег речки Днепр. Ну, для кого не секрет, что краматорская славянская конгломерация, они на 97% все за Россию. Это не для нас население. У меня в Славянске живет пол моей семьи. И жила еще в Северодонецке. Трамп тайно подписал директиву, позволяющую армии США напрямую воевать с наркокартелями и в Латинской Америке, которые администрация признала террористическими организациями. Лукашенко сказал, что российские войска не вторгались 24 февраля 2022 года в Украину, а просто возвращались в Россию через Киев. Вы что это мразь несет? Вчера Путин обзванивал всех своих подельников и Синьцзиньпиню всем звонил абсолютно. Рада ест, у кого решение на дня Украине 3,2 миллиарда евро в межах Украины. В общем, это на покрытие дефицита бюджета. Как вел Сталин войну в КНДР, когда уже и Китай все просили, уже была потом потеря ну, у корейцев в северных потери более колоссальные. Кстати, эту операцию первоначальное вторжение Северной Кореи в Южную планировал уроженец Луганской области. Он был генерал-лейтенант ГРУ СССР. И он планировал полностью эту операцию по удару по СИУ. То Сталин говорил, нам эта война выгодна. Чем больше будет проблем на этом полуострове у США, ему легче нам будет проводить свои спецоперации по всему миру. То есть СССР де-факто говорили, что мы ни при чем, но всегда участвовали как источник этой войны. Как Китай себя сейчас так ведет.